Всем здравствуйте на своем канале, всех приветствую. Хотелось поделиться с вами видео такое. Вот мы решили построить камин. Камин был куплен давно. Вот, камин чугунная топка. Вот, первоначально, значит, перегильзовали у нас дымоход, потому что был загильзован неправильно. Загнана труба нержавеющая. Вот, стояла плохая, 0,5, там кто-то делал неправильно. Сейчас переделали на единицу, сделали ревизию, все как положено. Топку сделан подсос воздуха, там пока болтается временная гофра, ее потом мы переделаем. Просто это в качестве для того, чтобы испытать, как он работает. А вообще, вот у нас заслоночка, подача воздуха. Вот она туда будет установлена. Шабер, значит, с гибким дымоходом. Тоже пока все, все уже подготовлено по размерам, просто осталось установить. Вот. И пока мы приступили к строительству, значит, основания. Мы ложим вот первые два ряда на обычный плиточный клей, полнотелый кирпич. Вот. И сверху, когда будем подходить к топке, вот сюда, вот здесь будет сделана такая полка согласно чертежам. Вот она будет, и приклеен будет суперзол. Ну вот вы можете наблюдать сам процесс кладки кирпича первых двух рядов. То есть применяем обычный плиточный клей. Внизу температура никакой не требуется. Внизу не будет никакой особой температуры, поэтому ставим на клей. На раствор решили не ставить, так как раствор имеет более меньшую прочность. Решили применить плиточный клей. А верхние ряды они будут установлены на печную смесь. Она куплена тоже, пока просто сюда не принесли мешок. Вот, и последних два ряда, которые будут подходить к топке, будут укладываться на печную смесь. Суперизол, значит, толщина 30, размеры 1,20 м, 1,20 м на метр, метр, где-то, да, 1,2 м на 1,20 м, да. Взяли производство Дания. Не стали брать российские по прочности суперизол, и по всем показателям он, как бы, этот вот, мы смотрели по характеристикам, он один из самых лучших. Значит, он выдерживает температуру нагрева с одной стороны 1300 градусов, с другой стороны он отдает только, можно там градусов 70 будет. Кирпичи перед кладкой на глиняный раствор мы замачиваем в воде. Ну и вот сам процесс кладки, то есть это обычная кладка, только уже идет на глиняную смесь. Глиняная смесь у нас печная, куплена специально, выдерживает температуру 600 градусов. Построили кирпичную кладку, и сейчас мы ее печной смесью заштукатуриваем. Мы видим, что мы сейчас приступили к раскройке суперизола и будем производить его монтаж. Монтируем на специальный клей. Значит, монтаж мы производим вот на такой вот клей, жароустойчивый. Вот мешок клея 20 килограмм. При обработке суперизола можно применять ножовку, можно применять нож, также можно применять электролобзик. Вот, самое главное соблюдать аккуратность, выдерживать точные размеры и лучше не спешить, потому что материал очень дорогой. Лучше несколько раз примерить и точно вымерить, прежде чем отрезать. Смонтирована крышка, это будет перегородка между нагревательной камерой и декомпрессионной. Декомпрессионная камера вот здесь вот будет монтироваться наверху. Сейчас мы изолом здесь также обклеим стены, заклеим этот дымоход, и потом сверху еще будет стоять один лист изола, который будет разделять между потолком и декомпрессионной камерой.
Сделаем на один листик больше, как бы, ну, для гарантии, чтобы под потолок не шло сильно много тепла. Вот эти стеночки будут продлены до самого потолка. Вот стойки будут упираться в потолок, тем самым, значит, мы создадим еще дополнительную прочность всей конструкции. Ну и, соответственно, передняя лицевая, вот здесь вот лицевая передняя стенка, она будет устанавливаться в самый последний момент. Дальше мы продолжили монтаж. За счет того, что дверь у нас имеет верхний подъем, открывается вот она, да, вот она может открываться так. Также дверь у нас имеет верхний подъем. Вот она вверх поднимается, поэтому вот эти вот продолжения изола мы сделали внахлёст, чтобы не цепляло дверь. Здесь у нас мы установили такие небольшие ребра жесткости, чтобы было за что крепиться. Там, опять же, вот вы видите, сделаны такие треугольнички тоже в качестве ребер жесткости. Вот установили термическую ленту. Значит, какие надо соблюдать рекомендации. Мастика быстро засыхает, то есть надо быстро с ней работать. После этого обязательно вымывать инструмент сразу водичкой, потому что засохнет, будет очень сложно это сделать. И соблюдать предельную точность. Тут, в общем, действует правило такое: 7 раз отмерить и 1 раз отрезать. Процесс монтажа подходит к концу. Устанавливаем последние элементы, это центральные крышки. И останется только вырезать решетки для компрессионной камеры, для нагревания воздуха, чтобы выходил. По центру камина будет стоять герб. Будет 2 решеточки в камере вентиляционной. И 2 решетки еще по бокам будут стоять для выхода горячего воздуха. Также горячий воздух будет выходить через решетку, которая называется герб. Ну вот, решетки сделали. Осталось сделать только один гербик. Затопили, тяга есть, все работает. Отсюда идет теплый воздух. С этих намного прохладнее. Вот так мы собрали камин. Значит, применялся суперизол. Топка чугунная, купленная в Польше. Основание сделано из кирпича. Применяли мастику огнеупорную, грунтовку, грунтовали суперизол. Также применялся импортный клей. Монтировали мы камин первый раз, изучив полностью все форумы, все технические вопросы, изучив ситуацию. Хочу сказать, что бояться не стоит. Все нормально. Главное хорошо подготовиться. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи в строительстве и ремонте. До свидания.